Советский офицер, майор, легенда обороны Брестской крепости, герой Советского Союза. Его именем названы улицы Беларуси и России. Петр Михайлович Гаврилов. После войны мужной обороне цитадели жил у Краснодаре, але завяшчаў пахаваць каля Брестской крепости. На гарнизонных могилках ушанавали память усіх, хто змагаўся до апошняй хвіліны у часы Вялікай Айчыны. Для солдат складание кветок до памятников священный долг. У многих из их дяды и прадеды удельники войны. У военнослужащего терминовой службы у Владислава Василевского прадед был военным морским летчиком. Провел не одну боевую операцию и имеет множество боевых наград. И будучи маленьким, я часто трогал его медали, но не до конца понимал всю их ценность. И сейчас, находясь здесь, возлагая цветы к мемориалу, наверное, только в такие минуты можно быть всю ценность свободы, которую подарили нам наши прадеды и деды. До братской могилы в городском парку культуры и отпочинку, где похованы бойцы Червоной армии и партизаны, с кветками пришли ветераны и юные спортсмены. Когда мы узнали о том, что вот именно в эти дни, 1 числа, 2 числа, будет организовано возложение к местам захоронения, где лежат те солдаты, которые погибли, защищая нашу родину от фашистов, которые освобождали Брест, воевали за то, чтобы Брест был свободным, красивым, уютным, комфортным для проживания города, мы, конечно, не могли остаться в стороне. Все спортсмены города Бреста решили принять участие в акции «Беларусь помнит» и посвятить все победы и достижения именно этой дате. Потому что если бы не подвиг белорусского народа 75 лет назад, не было бы нашей процветающей независимой Беларуси, не было бы чистого неба над головой, и не было бы наших побед, наших достижений. Представники областного об'єднання профсоюзов усклали кветки до пам'ятного знака загинувшим у концлагері «Ревір». Тут похованы останки каля 2500 чоловік. А усяго у гады Вялікай Айчыны у «Ревіры» гітлераўцы расстраляли и замучили каля 15 тысяч советских громадян. О том, что мы будем помнить, это естественно. Беларусь помнит, советский народ помнил, и будет это продолжаться всегда. Для того, чтобы была связь поколений, мы сегодня не одни, сегодня областное объединение не только руководители, но и специалисты, молодые специалисты. Многие пришли с детьми. В первую очередь, это вот патриотизм воспитывается на этих памятниках, на этой истории нашей, Брестской крепости, здесь, в Ривере. Мы стараемся, допустим, их водить и стараемся всегда присутствовать здесь, возлагать цветы, даже если проезжаем с друзьями, коллегами, сюда заезжаем. Усе районные центры Брестской области так само долучились до акции «Беларусь памяты». Пружаны не выключение. У этой братской могиле похованы 265 оборонцев Беларуси. Мясцовые жыхары не один десяток годов агульными намаганиями занимаются увековечением героев, обновляют имена неведомых солдат. Зараз неведомыми застаются двое. Только в этом году, 2019, было выявлено 2 имени, и эти военнослужащие были внесены в списки, и их имена нанесены на обелиск. Для моей семьи этот праздник очень значимый, так как мой прадедушка и моя прабабушка воевали. Очень рада, что живу в стране, которая не знает войны уже более 75 лет. Тое, что пережили наши продки, вызволяючи радзіму ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, ніколі не забудзецца. Іх подвиги назаўсёды ў сэрцах удзячных нашчадкаў. Ганна Буйкевич, Роман Филютич, Миколай Ковалев, телерадиокомпания «Брест».